Всем добрый день. Хочу показать вот такое быстрое зарядное устройство Quick Charger 2. Купил его уже давненько. Все это время его испытывал. Извините, руки дрожат. Поддерживает зарядку 5, 12, 9 вольт. Сейчас попробую показать вам, как работает. Включаем разветвитель Xiaomi. И начнем, наверное, с самого маленького. Подключим такой USB порт, тестер. И вот лампочка Xiaomi, всем известная. Вот, включил. И видите, 5,25 вольт, 0,1 ампер. 0,13, 0,17, 0,2. Ноль 26. И вот максимум 0,4. Включаем. Сейчас попробуем подключить 8-дюймовый планшет. И сразу включает 1,35 ампера на зарядку. Держит 5,16 вольт. Разгоняется он с этим шнуром, не очень таким лучшим, до бывает до 1,5 ампер выдает. Теперь подключим через него 10-дюймовый планшет. Батарейка уже, конечно, подсевшая. Юзаем много его, но тем не менее. Вот он его проверяет. Коннектится с ним, и вот пошла зарядка. Видите, сразу 1,8 и держит 5,15 вольта. На его зарядку он спокойно выдает 2,4 ампера. Ой, и нажмите, извините. Не увидел, что не видно было. Вот так. Поправлю секундочку. Вот. И тут поначалу он так выдает, потом постепенно повышает. Ну, чтобы не затягивать видео, я вот сейчас отключу. Теперь подключу Powerbank Xiaomi ZMi. Вернее, вот такой отличный Powerbank. И смотрите, сразу пошел 9 вольт. И 2 ампера выдавать. Ну, он заряженный, поэтому почти процентов на 75, наверное. И вот такой вот результат. Очень хороший, очень недорогой девайс. Рекомендую. Я его брал там что-то в районе $4 он был.
Все. Спасибо, всего доброго.